Раз. Ты главное сядь и все. Все, понял. Все, понял. не бойся, со спокойной душой, все. Делай. Я тебе говорю, это просто. Ну, это дело практики, холодный душ, вся фигня. Потом идешь в костер, для меня лед. То есть, правило всей жизни. Без нее ты просто не выживешь в этом мире. Если ты не выживешь в этом мире,